Сегодня разберем основные причины, почему же течет масло из бензопилы. Основная течь масла происходит у нас, где находится масляный насос. Когда пила нагревается, масло имеет свойство расширяться. Поэтому ни в коем случае не переполняем бачок и не оставляем бензопилу на солнце, чтобы она не нагревалась. Иногда в систему попадает стружка и грязь, и масло течет не туда, куда нужно. Проверяем целостность прокладки. И здесь мы, собственно, добрались до системы подачи масла. И если она засорена, то прочищаем ее либо проволокой, либо сжатым воздухом. Продуваем каналы подачи масла в направлении шины пилы.